очень красивым и живем в природе, в лесу. Да. Мы сейчас ведем влог вместе с Кем. Да, Полина Пэт. Мы снимали уже одно видео с ней, да. И это сейчас не та прогулка, где мы дыхаем. Так, короткая пауза, мы вернулись. Так, мы снова вернулись, мы идем в красивое место, Липовая гора. Да. Это место находится в Перми на Южном. Да. Да, кто в Перми была встретить. Ева живет на Голом мысу. Не говори точно адрес. Не буду говорить точный адрес. А то что-то пойдет не по плану. А типа я тоже не буду свой адрес точно говорить. Я не знаю, где она живет, но я знаю ее улицу. Не надо. Знаю город, я не буду говорить. Нет, ну город понятно, Пермь. Да. Ну, у меня это даже написано, да. Если хотите, можете по ссылочке в описании перейти на мой ВК и Дискорд. Да, зайти можете и на Инстаграм. Елен, подписывайтесь, я там такие фото. Ну, были. Выкладывали и были. Ну, у меня есть второй телефон, я могу оттуда вести. Но хотя мне это сейчас не очень удобно. Потому что он, его только выключишь в зарядке, он показывает 100%, выключишь в зарядке 1%. Так, 1 минута идет. Мы сейчас уже подходим к концу, мы погуляли вот здесь. Доказательство, что мы на Липовой горе. Вот здесь вот написано «Счастливого пути радости» и Липовая гора. Да, вам вряд ли это видно, но для нас это нормально видно. Сейчас короткая пауза и перемещение. Да. Ну что, можно я посмотрю сюда? Вот река, там река нормальная была, просто наложили на нее доски, потому что там проходить вообще не так. Вот здесь вот мы спускаемся вот по такой тропинке. Его очень удобно снимать. Я боюсь телефон выронить. Очень боюсь. Да. Нет. Полинка идет. Да, тут... Да. Во время перемещения. И поэтому мы быстренько телепортируемся в начало, откуда мы пришли. Раз, два, три. Ой, стойте, не в том месте. Тут такие красивые цветочки. Вот. Я не знаю, но вот это вот очень красивое. Но сейчас мы немножко... О, там уже заворот, значит мы уже скоро придем. Да. Подождите. Ну, для быстроты мы можем сделать что? Перемещение. Раз, два. Скоро уже придем. Да. Да, тут так красиво. Да, Полина, она как всегда любит менять прически. Да, вот уже я вижу гаражи, и скоро мы придем в квартиру. Да. И, кстати, если вы досмотрели до этого момента, до этого скучного, нудного момента, то, значит, пишите ключевое слово «квартира». Нет, ключевое слово «вернулись». Вот, да. Если вы досмотрели до этого момента. Мы, скорее всего, будем продолжать, но сейчас мы идем. Сегодня мы, наверное, на этом мы закончим видео. Ждите
вторую часть, получается? Да нет, Полина, зачем? У нас еще 5 минут. Нет, смотри, я придумала. Полина, у нас есть магия. Но уже как-то надоело с прыжками телепортировать. Ну, а что если по щелчку? Ну да, будет круто. И по щелчку мы окажемся уже в подъезде. Раз, два, три. Так, раз, два, три. Опа! И где это мы? Правильно, у подъезда. Да, осталось только дождаться бабушки. Ева, а не увидели, типа... А нет, здесь ведь не написано, типа улица... Не, я знаю, где улица написана вон там. Так, ну сейчас мы телепортируемся в объезд, а потом